Мы повышаем пенсии при каждой финансовой возможности. Тем более скоро референдум, есть о чем поговорить. Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале «Реальная Беларусь», и сегодня мы поговорим о том, как Байден припустил Синепалова деда, почему собственные матеря сдают своих детей и почему белорусов заставляют стучать на блогеров. Все это и многое другое прямо сейчас на канале «Реальная Беларусь». Сегодня я расскажу о том, как белорусские предприятия стимулируют алкоголизм. Поехали! Бабарика Юрий Анатольевич. ТЭЦ-3. Минская ТЭЦ-3. Мусорка. Шампанское, водка. Все что угодно. Вино. Вот такие трезвенники. О, какая там хорошая. Хлебный дар. Хлебный дар. Вот так оно. Директор расправляется с инакомыслящими и стимулирует алкоголизм на предприятии. Так как, в общем-то, те самые алкоголики никак не против диктатора. А ему самое главное, чтобы люди, которые работали на этом предприятии, не хорошо выполняли свои должностные обязанности, а служили диктаторскому режиму Лукашенко. Поэтому люди, которые хорошо выполняют свою работу, но не хотят поддерживать издевательства, пытки и убийства в Беларуси, увольняются. А те, кто бухает и ничего не делает, получают премию и всячески стимулируются. Вот так выглядит белорусская стабильность, диктаторская стабильность. Лукашисты придумали достойнейший ответ карте поляка. Они создадут карту белоруса. Работать надо всем. Вот теперь точно все поляки и все европейцы повалят в нашу прекраснейшую страну с прекраснейшим правительством и будут развивать бизнес. Естественно, нет. В диктаторскую страну никто не поедет. Как только диктатор уйдет от власти в Беларуси, большинство белорусов приедут обратно в страну. Многие приедут, потому что патриоты. Многие приедут, потому что это их любимая страна, они там родились. А многие приедут, потому что захотят посмотреть, как диктатора будут судить в суде, а потом посадят на Володарно. В любом случае, то, что они сейчас делают, больше похоже на цирк. Цирк. Не иначе. 3 месяца ареста дали белорусу, который отказался давать показания против белорусских блогеров, белорусских героев Петрухина и Кабанова. Канал «Народный репортер». Кстати, кто не подписан на этот канал, обязательно подпишитесь. Ребята выйдут с тюрьмы, будут очень рады тому, что мы их помним и не забываем о наших героях. Огромный респект человеку, который реально достоин называться белорусом. Человек, который пошел против системы и не согласился давать показания против тех, кого мы называем героями. Ольга Токарчук написала письмо, где сказала, что ей очень и очень тяжело. Но она не сдается и просит не сдаваться белорусов. Она хочет вернуться домой и обнять собственных детей. Но, к сожалению, пока это невозможно. И мы должны это изменить. Мы должны этот диктаторский режим остановить. Иначе он приведет нас к хаосу и разрухе, к мраку и смраду. Он нас окунет в 17 век. И это правда, это не красивые слова. Это реальность. Реальная Беларуси. Хунта готовится к референдуму. Уже сейчас обзванивают людей, которые будут готовы участвовать в избирательных комиссиях по этому самому референдуму. Информация стекается из разных источников и уже практически 100% подтверждена. Диктатор пытается изменить Конституцию и провести 3-й раз конституционный переворот в Беларуси. Очевидно, что диктатор не будет делать эту Конституцию под белорусский народ. Диктатор будет делать Конституцию так, чтобы он мог уйти безболезненно от власти. Уйти и поставить своих. Уйти на ту должность, где он сможет управлять страной из-под полы. Например,
стать председателем Всебелорусского народного собрания, который будет руководить Конституционным судом, что даст ему полные полномочия, но уберет с него всю ответственность. Это важно. Референдум в Беларуси не референдум, а конституционный переворот. Белорусы, будьте внимательны. Нельзя дать себя обмануть и в этот раз. Диктатор не имеет права проводить ни референдумы, ни какие-либо другие манипуляции с Конституцией и законом Республики Беларусь, так как диктатор, бандит и террорист, узурпатор белорусского народа. Он нелегитимен и не имеет никакого права прикасаться к белорусским законам. Белорусы – власть в этой стране. Диктатор просто таракан. Беларусь докатилась до того, что теперь закупает картошку в соседних странах. Украина, Россия и другие страны, где она закупает картошку. Важно, что не смогли в этом году вырастить нормальный урожай, чтобы прокормить собственный народ. И все не просто так. Диктатор в этом году занимался не урожаем, а удержанием власти. Незаконным удержанием власти. Ну, вы представляете, Беларусь покупает картошку в соседних государствах. Ну, это сюр, не иначе. Я тут даже комментировать ничего не буду. Это бред бредятины. Ну, в ближайшее время мы будем закупать не только картошку, если у нас на это будет хватать денег. Ведь каратели хотят хорошо жить, а белорусам не обязательно. Как только начали работать неработающие санкции в отношении Белтелекома, Белтелеком приняли решение снова продать. Его уже пытались продать, но никто не купил. В этот раз лукашисты снова заговорили о продаже Белтелекома. И, как вы понимаете, это, скорее всего, будет фиктивная продажа, которая ничего не поменяет. Ну, чтобы уйти от этих самых санкций. Вопрос только в том, будут ли работать вторичные санкции на того, кто скупит эти самые акции этого предприятия. Мы будем следить за ситуацией и еще раз хочу повторить. Неработающие санкции зажали тухлые яйца диктатора так, что тот верещит, как резаная свинья. Но это уже очевидно, я думаю, для всех. Мы продолжаем перекапывать архивы белорусских партизанов, киберпартизанов, и удивляемся все больше и больше. Белорусский приход храма настучал на рабочих, которые расставили лампадки вокруг своего предприятия. Это все, что нужно знать о белорусской церкви. Но и это не все. Собственная мать настучала на собственную дочь, что та пошла на митинг. Матери дозвонились, поинтересовались, почему она так сделала. Она утверждает, что она была пьяна и не понимала, что делать. Если бы она была трезвой, она бы так не поступила. Сам факт, что человек может так сделать в любом состоянии, уже удручает. Удручает то, что белорусская церковь готова стучать на собственных граждан, что собственные матеря готовы стучать на собственных детей. Что мы можем говорить о тех ябатях, которые не являются друг другу родственниками? Они будут стучать столько, сколько позволит белорусский народ. Их горсть, мизер, капля. Но они продолжают служить диктатору как собственному хозяину, как псы, которые прислуживают хозяину, не анализируя, правильно ли тот поступает или нет. Это страшная новость. Это ужаснейшая новость, что в Беларуси происходит то, что сейчас происходит. Джо Байден на Генассамблее ООН очень четко и понятно назвал диктаторский режим и то, что будет происходить с этим самым режимом. Я предлагаю посмотреть, ну а я для вас переведу то, что он говорил. Авторитаризм может и утверждает, что в мире покончено с демократией. Но они ошибаются. Истина в том, что демократический мир, он везде. Он живет в антикоррупционных активистах, правозащитниках, журналистах, в мирных демонстрантах в Беларуси, в Бирме, в Кубе, в Венесуэле, на передовой в других точках. Тут важно, что каждый человек стремится к свободе. И это стремление бесконечно. Всегда так было. Человек стремится к свободе. Так было и так будет. Подписывайтесь на канал.
ставьте палец вверх и пишите несколько комментариев для продвижения этого видео в топ. Не забывайте про наш телеграм-канал, ссылка в описании и в первом закрепленном комментарии. Помните про политических заключенных и родных и близких политических заключенных. Это очень и очень важно. Вы были на канале «Реальная Беларусь». И это были реальные новости. Пока!